Я всех приветствую на своем канале. Сегодня в моем ролике я хочу показать вам еще один способ, как сделать основу для декоративного камина из подручных материалов. Дело в том, что самым первым видеороликом на моем канале было как раз видео про то, как сделать искусственный огонь. Кто еще не смотрел этого видеоролика, перейдите вот здесь по ссылке и обязательно посмотрите его. Как оказалось, этот ролик стал самым популярным из моего видеоконтента. Видимо, очень много людей интересуются этой тематикой. Оно и понятно. Сделать эффектную подделку из доступных вещей, которые украсят любой интерьер, хотел бы, наверное, каждый. Ну, не будем терять время, а начнем делать новый вариант искусственного огня своими руками. Данный вид огня будет основан на отражении света, который будет создавать две простые лампочки накаливания от вращающихся зеркальных элементов. Далее отраженный свет будет попадать на проекционный экран. Для того, чтобы воплотить эту идею в жизнь, я в своих старых сломанных игрушках нашел вот такие вот колеса, это от машинок, редукторный моторчик, еще какую-то деталь вроде бы от колеса, даже не знаю, какой-то пластмассовый штырек. Я не знаю, откуда он, но он мне как раз подошел. Также железный прутик, обычный, он литой. И как бы такой переходничок, это от телескопической антенны. Он понадобится нам, чтобы подгонять нашу ось основную под любой размер. Основа у нас будет камин из картона. Его понадобится около 1 квадратного метра. А нашим отражающим экраном будет вот такая вот папка, которую можно купить в любом магазине канцтоваров. Она как бы с таким тонированным эффектом, нам она как раз подойдет. Для отражения света я буду использовать обычную кухонную фольгу пищевую, которую можно найти в любом магазине. Мне ее понадобится совсем немного. А для подсветки я буду использовать две лампочки накаливания автомобильных на 12 вольт мощностью 5 ватт. В моем случае также понадобится 2 самореза, чтобы прикрутить данную пластмассовую детальку на свое место. А основой будет вот такой вот деревянный брусочек небольшой, на нем будет держаться вся конструкция. Для электрической части нам понадобятся обычные провода, примерно 2 метра, а чтобы это все заизолировать, нам понадобится изолента. Начинаем делать. Первым делом я приклею к нашему колесу от машинки данную деталь, в которой я смог проделать отверстие, и в него очень плотно входит железный прут, и мне это очень понадобится. Приклеиваю я на обычный термоклей. Готово. В дощечку я вкручу пластмассовую детальку, в которой также предусмотрено отверстие, куда вставляется наше колесо и вращается. Начинаем прикручивать. Напротив, на другом конце нашей дощечки мы будем крепить сам редуктор. Для этого я тоже взяла такую как бы подставочку. Я ее приклею также на термоклей. К моторчику редуктора на плюс и минус я присоединю провода. В идеале нужно взять, конечно, паяльник и припаять, но у меня его под рукой не оказалось, поэтому делаю так.
А его я примерно на глаз, чтобы он совпадал с нашим вторым вращающимся элементом, на эту подставочку также приклеиваю. И беру нашу ось, которая состоит из двух железных прутиков, вставляю их друг в друга. Одну часть вставляю вот сюда до упора и примерно вымеряю нашу длину. Оно сюда входит легко, поэтому чуть позже я сделаю колечко из изоленты, чтобы оно входило поплотнее и там держалось. А вот тут я просто сейчас проклею и также замотаю немного изолентой. Готово. И теперь для проверки я возьму обычную пальчиковую батарейку и посмотрим, как оно вращается. Все работает, вращается с такой скоростью, с которой нам нужно. Приступаем делать наши блестяшки. Беру фольгу и нарезаю полосочки длиной примерно 5 сантиметров и шириной чуть меньше 1 сантиметра. Вот я уже нарезал кучку фольги, и сейчас на ось, на штырек, на обычный двухсторонний скотч я буду наклеивать их спиралькой. Сейчас вы все увидите. Мы приклеили все отражатели, получилось как бы такое подобие елочной мишуры. Сейчас мы до конца проверим нашу систему. Подсоединяем батарейку. Видим, что все вращается, не задевает подставку. А теперь приступаем к освещению. Берем наши лампочки и проводами прикручиваем их вот таким вот образом. Вот таким образом мы делаем все остальные. Две лампочки я подключил параллельно. Для того, чтобы включить эти лампочки, я буду использовать 12-вольтовый блок питания, который остался у меня от прошлых самоделок. А сейчас я замотаю вот эти концы изолентой и также скреплю эти провода между собой. Я все заизолировал, подключил уже блок питания, осталось только их проверить. Все, они работают, идем дальше. Лампочки будут просовываться вот так под нашу основную платформу и уже спереди подсвечивать наши блескучие элементы. Начинаем делать саму конструкцию будущего камина. Корпусом нашего камина
будет выступать обычный картон. Я вырезал заднюю стенку. Эта деталь будет вот таким образом сюда устанавливаться. И наша задняя стенка будет почти готова. Далее я вырезал вот такую как букву П из картона. Она будет как рамочка выступать. Часть переднюю, которая будет крепиться вот сюда, чтобы можно было положить какие-нибудь декоративные дрова. Для того, чтобы все эти отдельные детали скрепить воедино, я вырезала небольшие уголки, которые будут на горячий клей также приклеиваться вот таким вот образом. Начиная все это собирать, вы все это увидите наглядно. Перед тем, как поставить нашу нижнюю крышку на место, нужно вставить сперва механизм. Первым делом мы берем наши лампочки и просовываем провод в отверстие, которое я заранее сделал. Вот таким вот образом. Потом мы на подставке их зафиксируем. Берем ее и немного с небольшим усилием вставляем ее в камин. И провод от него, от моторчика, просовываем туда же. Просунули, и наши лампочки приклеиваем на термоклей. А также я приклею саму нашу основную подставку с механизмом к самому картону, чтобы она никуда не делась. Теперь я могу установить переднюю крышку и также закрепить ее на клей. Наша основа полностью готова. Теперь мы сделаем наш экран, на котором будет отображаться огонь. Я взял папку, вот такой вот коричнево-красный цвет. Она встанет вот таким образом сюда. И снизу будет еще небольшой маленький кусочек, на котором будут лежать искусственные дрова. Сейчас я вклею ее, и мы посмотрим, как это будет выглядеть.
Вот теперь у нас уже все практически готово. Сейчас я задекорирую низ искусственными дровами, а всю основу я хочу обклеить старыми обоями под кирпич. Вот я и полностью задекорировал свой камин. Здесь я сделал дрова из пенополистирола, вырезал небольшие кусочки, покрасил их акриловой краской и приклеил в разном порядке. Также задекорировал полностью наш камин кирпичными обоями. И сейчас самое главное – его функция. Как видите, получился красивый искусственный камин с эффектом живого пламени. Этого эффекта мы добились при помощи совсем обычных, доступных каждому человеку материалов. Тем, кому понравилось это видео, обязательно подписывайтесь на мой канал, ведь в будущем я планирую снимать видео, в котором я реализую искусственное пламя еще более реалистичное и эффектное. Поэтому обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик и ставьте лайки. До новых встреч! Пока-пока!